Мороз и морозец. Жил когда-то Дед Мороз. У него внучонок рос. Всем хорош морозец был, да похвастаться любил. Дед силен, а я сильней, и кусаюсь я больней. Я моложе на 100 лет, заморожу целый свет. Вот морозец как-то раз в чистом поле в поздний час видит, едет, сыт и пьян, в толстой шубе толстый пан. Кони барина везут, наш морозец тут как тут. Рядом с паном в сани сел, нос у пана побелел. Пан не чует рук и ног, весь до косточек продрог. Динки сыплются из глаз, пробил пану смертный час. Не спасли его меха, рукавицы и доха. Что ты кверху поднял нос? Встретил внука Дед Мороз. Усмехнулся внук в ответ. Шуба есть, а пана нет. И не вылез из мехов, как промерз до потрохов. Ты силен, а я сильней. И кусаюсь я больней, заморожу целый свет. Ладно, внучек, крякнул дед, заморозишь. А пока заморозь-ка мужика. Где, какого? Вон, в бору, рубит сучья на ветру. Заглянул морозец в бор, где звенел в тот час топор. Видит тощий мужичок, затянув свой кушачок, зипунком прикрыв едва, рубит сучья на дрова. «Ну-ка, внучек, — молвил дед, — одолеешь или нет?» «Да таких хоть 10 штук!» — не моргнув, ответил внук. Как пришел морозец в лес, мужику в зипун залез. Пробирает мужика, больно щиплет за бока. За нос, за уши дерет, прямо за душу берет. А мужик, знать, крепок был, так и рубит, как рубил, так и машет топором, разбирает бурелом. Призаморится, вздохнет, только пот с лица смахнет. Чуть присядет на пенек, жаркий выдался денек. Час ли, 2 часа прошло, время быстро утекло. Мужичонка жив-здоров, наложил на санки дров, за кушак топор заткнул и по дому повернул. А морозец сам не свой, поплелся к себе домой. Ты чего повесил нос, встретил внука Дед Мороз? Что ответил деду внук, здесь писать нам не досуг. Только скажем, с этих пор, как берет мужик топор, так морозец не гугу. Тихо дремлет на снегу.